Всем привет! Сегодня я хочу с вами поделиться личным опытом по лечению гайморита, насморка народным средством. Это лечение настолько простое, что вы удивитесь и не поверите. Если честно, то я и сама не верила. В общем, обо всем по порядку. Мое близкое окружение, да и я сама часто болеем простудными заболеваниями. Причины – низкий иммунитет, несбалансированное питание и так далее. Раньше все лечение заканчивалось приемом антибиотиков. Ципролет, цифазолин, цефтриаксон, азитромицин. Мало того, что они негативно воздействуют на наш организм, так еще и бьют ощутимо по нашему бюджету. Итак, члены моей семьи как минимум 1 раз в год и как максимум 5 раз в год болеют простудными заболеваниями, особенно гайморитом, который иногда заканчивается проколами с целью откачки гноя. Мне это как-то поднадоело. И я решила обратиться за помощью к Ютубу. Набрала в поиске «Как вылечить гайморит народными средствами» и заметила, что очень часто повторяется один и тот же метод, а именно пищевая сода, растительное масло, любое и мед, все в равных долях, например, по пол чайной ложки. Все поместить в баночку из-под детского пюре и перемешать. Закрыть крышечкой, хранить в холодильнике. Через год эта смесь также эффективно испытана на себе. Итак, если у вас появился насморк, самое главное, не надо выжидать в надежде, что это само собой пройдет. Берем из холодильника баночку со смесью, берем спичку, наматываем кусочек ватки, запоминаем, в какую сторону крутим, например, по часовой стрелке, окунаем в смесь и ложимся на правый бок. И вкручиваем постепенно спичку с мазью в верхнюю ноздрю, то есть в левую верхнюю. Можно воспользоваться ушной палочкой. У вас начнется страшное чихание, но нужно вытерпеть хотя бы минут 10-15. Надо положить под голову полотенце, носовой платок, так как из носа польются сопли. Насколько глубоко вставлять спичку или палочку, зависит от размера носа. Я, например, вставляю половину спичинки. Но у меня нос короткий, в общем, до появления дискомфорта. И вкручивать надо в том же направлении, что и наматывали ватку. И также выкручивать, чтобы ватка не застряла в ноздре. Потом через 15 минут встаете, высмаркиваетесь и повторяете ту же самую процедуру, теперь ложась на левый бок и вставляя палочку в верхнюю правую ноздрю. 2 раза в день, утром и вечером, в зависимости от тяжести и запущенности заболевания, от 3 дней до 2 недель. Этот метод проверен на мне и на членах моей семьи и не 1 раз, причем бывали запущенные случаи, всегда работает. Для себя я объясняю это так. Мед согревает, сода сушит, а масло делает эту смесь эластичной и всепроникающей. Да, кстати, 1 раз я слишком сильно сморкалась и почувствовала боль и дискомфорт в ухе, но через день-два все прошло. Но в любом случае осторожность не помешает. В связи со сложившейся ситуацией у меня появилась фобия к простудным заболеваниям. И как только я чувствую легкое першение в горле, этому я посвящу другой ролик, насморк, я тут же начинаю лечение. Совсем недавно, месяц назад, я почувствовала першение в горле и безостановочное стечение из носа. Раньше я вставляла по половине зубчика чеснока в каждую ноздрю, но в этот раз это не помогло. Тогда я испробовал этот метод с мазью утром и вечером. После 1 раза сопли перестали литься ручьем, а через 3 дня я прекратила лечение. Мой ближайший родственник вскоре тоже почувствовал те же симптомы и сразу же начал лечение смесью, через 3 дня выздоровел. Другая родственница, которая в прошлом году делала проколы, тоже вылечилась. Главное не лениться, не запускать. Ну а как вылечить горло, кашель, я расскажу в следующий раз. Всем здоровья и удачи. Не болейте.